Всем привет! Сегодня я решил рыбачить с лодки на небольшом озере возле Уфы. Попробовать новую удочку пятерку, которую мне подарил товарищ. Это Волжанка Спорт. Ну и половить карася, которого в это лето еще не ловил. Слива и черный меч. Продолжим лодочку качать. Все. Большое ведро с собой не таскать. Все, можно плыть. Ну что ж, отплываем. Уточки плавают с утятами. Глубину померил. Водочек привяжем. Так. Начнем с небольшого крючочка.
Ну, сезон охоты открылся на водоплавающую дичь. Стрельба слышна. Так, по совету товарища перловку с червячком посадим. О, поклевочка. Хорошенький. Такой же, как первый. Ага. Наконец-то я ловлю карася. Красота. Попался на бутерброд червя и перловки. Хорошенький карасик. Отличный. Грамм 120, наверное. Тихо. Колется еще. Прекрасный карасик. Какой красавчик. Отличный карасик. Красавчик. О, есть. Ух ты, какой шустренький. Красавчик. Не крупный, но приятный. Поклевка. Ну, какая-то слабенькая, да? Нет, нормальная. Хорошенький карасик. Хорошенький карасик. Отличный карасик. Ох, мы сегодня жареных карасей поедим. Сейчас буду собираться. Лодочку вытащил. Пойдем вытаскивать санок. Так, натягал я знатно. Я боюсь, как бы не порвался. Надо сразу ведро лучше взять. Опа. Килл 10 там есть. Может и больше.
ведро. Килограмм 15, наверное, будет. Карасиков хороший. Чё? Клевало, да? Целый день клевал у меня. На червя в основном, на перловку. Берет, но сейчас что-то перестало, я вот домой собрался. Вечереет. Собираюсь домой. Отвел душу. Клев был зашибись. Жалко, крупных особо не было, грамм 150 весь карась. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Пока-пока.